Привет, друзья! С вами мы Ольга Сафар и Абдугани. Мы вчера день отдохнули. Как вы знаете, что мы приехали в 6 часов утра где-то так. И сразу, получается, тоже по-быстрому ополоснулись и просто вот упали, особенно Сафар. Он сутки за рулем был. Вообще, ну так только, где перекусить, где кофе попить. И заправиться. Вот, в общем, сутки за рулем, что уже ему хотелось быстрее уже доехать домой, чтобы еще там где-то было еще 500 километров до дому. Я говорю, может, остановимся уже где-то в отеле? Он говорит, да я поеду еще. Вроде нормально себя чувствую. Я поеду еще. Хочется домой уже. Ну, думаю, ладно. Вот мы с Абдугани тоже тут пока сидели, беседовали. И потом уж где-то за 2 часа, где-то в 4 часа нас уже, ну, просто вырубило. Мы в машине поспали, Сафар ехал. Я говорю, ты не спи, если будешь где-то вот задремать, и ты лучше, говорю, остановись. Не, я нормально, я кофе выпил, все, мне нормально. И музыку, наушник включил, и все, и едет. Привет всем. Да. Вот он. Отдохнувший. И тоже вчера как раз мы тоже выспались, ну где-то мы до обеда, да, где-то часов 12, наверное, мы встали. И Сафар поехал до сада. Там надо было тоже посмотреть, что там у нас курочки, ну, в общем, в саду. А я давай тоже разбирать все вещи. Стирать целый день, стирка, развешивая, стирка. И тоже он говорит, ты ничего, я говорю, да надо дома тоже что-то варить. У нас, говорю, дома, мы поехали, у нас вообще пустой холодильник. В морозилке, конечно, есть что. А так вообще пусто. И он говорит, да че не будем, давай, говорит, вот пельмени сварим, поедим, да и все. И, ну, в общем, вот так вот у нас были тоже пельмени просто, мы поели, и все, потом, они еще потом с Абдугани чуть позже, не сразу, а чуть позже поехали. Я пока тут еще стиркой занималась. Они поехали там, ягод собрали, привезли домой, ягодки поели, огурцов привезли, ну, ведерко 5-литровое пока, ну, получается, ну, 2/3 большого ведра, вот как. Все, Абдугани у нас идет, уже переоделся, а то сначала тоже нарядился. Ну-ка, что, ты шорты одел? Да. Ну вот, нашел же. Или ты на сушилке это их взял, или где? На сушилке взял. На сушилке. А что футболку не взял? Футболки там тоже висели все. Я там уже завешала уже просто. Ты поздоровайся. Он уже переодевается. Он что-то не хочет здороваться. Поздоровайся. Угу. А то наделся, сейчас пошли. Он вперед вышел, я выхожу, батюшки, в теплых штанах вырядился. Чего теплую-то? Ну, потому что они теплые, с начесом, если так теплые или нет. Да. На улице лето, ну, хоть и пасмурно, но все равно. Они тонкие, как мои шорты были. Ничего, никакие не тонкие. Вот. И майку, футболку какую-то, где нашел такую, и только, знаете, вот, на тряпке куда-нибудь папе вон на машину бросить. И все. Я говорю, давай-ка, иди, дружок, переодевайся. У меня все стирано, еще не высохло. А сейчас в квартирах тоже все равно как-то влажность такая. Да у нас обе сушилки, вещей столько, не знаю, полно навешано. Ну, в общем, выстирала тоже все, развешала, навешала, в общем... Ну, в общем, вот так вот. Вот. И сегодня-то мы поехали. Нам надо купить продуктов. Потому что, ну, что у нас получается 2 недели?
Что, мусор выкинуть? Мусор, ага. Ну, получается, 2 недели нас не было дома. Ну, дорога туда, дорога обратно и там. Вот. И, ну, ладно, яйца вчера не привезли, яйца, огурцы. Это у нас все как бы имеется. Молока тоже вчера купили. Вот. А такое... И то у нас уж молока осталось полбутылки. А такое нам надо... Смотрела тоже мясо. Мяса у нас нет. Ну, что-нибудь, короче, продукты. А мясо мы покупаем только в Екатеринбурге. Там в одном местечке тогда мы покупали, там сразу свежее мясо такое охлажденное. И цена не такая дорогая, как у нас здесь продают. В общем, мы решили туда съездить. А в сад нам уже успеем завтра, потому что у нас там вообще порядок, все хорошо. Мы даже думали, что как-то там, ну как, зарастет все, там будет вообще сильно заросшее. А нет, тетя Наташа вообще молодец, ей огромный прям респект. Спасибо огромное, она молодец. Вот, так что я-то не была, но Сафар говорит, прям в саду все так хорошо, только вот газон подрос. Но газон-то, это, говорит, покосим, все, и, в общем, так вот. И мы решили тоже съездить, ну, и за мясом, и продукты купить, заехать кое-какие. Да еще сегодня день-то такой, вроде тепло, но у нас вчера дожди шли. Сегодня тоже такая погода, вообще, вот, знаете, прям вот спать охота и все. Вот встали, вроде мы уж раскачались, уже и позавтракали. Я уже и накраситься, извиняюсь, накрасилась за сколько дней. Хотя с собой брала туда на море тоже вот там покрасить. всё. Там вообще невозможно. Там с тебя просто... Вот, у меня все с головы, с лица. Ну, я смысла не видела там что-то делать. Вот, а сегодня это уже ну, обычный мой, как говорится, образ. Как я всегда хожу. Потому что, ну, в принципе, такая, как не накрашенная, я не хожу никогда. Ну, только летом. Вот. Редкий случай. А так уже привычно это все мое. Ну, в общем, я вас заболтала. Мы едем, посмотрим цены, посмотрим что, как, продукты купим, закупим. Из-за бензина, может, цены поднялись, все узнаем. Нет, ну цены мы ехали, в принципе-то нормальные ведь уже. Ну, где-то поднялись, да, где-то мы ехали. Вообще бензин уже был, что там, 120 рублей, да? 125 мы заправились последний. Это туда мы ехали, а обратно уже где-то был на какой-то заправке. А так, нормальные цены, все было, все хорошо. Вот, так что вот такие-то дела. В общем, мы едем. Я еще, девчата, же забыла вам показать кое-что. Мы же когда были на прогулке по морю, да, в Геленджике, и там нас тоже, ну там всех, кто приходит на корабль, всех фотографируют. И потом уже люди, кто хочет, забирает свои фотографии, кто не хочет, не забирает. Вот. И мы тоже забрали, мы каждый год где-то ездим, и каждый год у нас уже эти фотографии. В Дугане там даже смалу где-то есть, в этой белой кепочке капитанской. У нас такие фотографии еще на старой квартире на магнитиках. Или мы тут уже все забрали, на холодильник повесили. Вот. И хочу вам показать эти фотографии. Новые, нынешние. Такс. Сейчас поверну. Ну-ка, что, погодите. Видно вам, нет? Тут я вот так вот, что ли, потемнее где-то сделать. Вот так вот. Я тут с Джеком Воробьем. Тут еще крабик какой-то. Он шевелится.
сильно близко показываешь. Сильно близко, ну так даже тоже, наверное, далеко. Отсвечивает, отсвечивает. Вот так вот, наверное, лучше будет, чтобы и свет падал, и все. Так, это вот фотография. Так, еще одна у нас. Вот такая вот. Мы тут все вместе. Ну и воробейчик с нами тоже. А как? Без воробейчика-то. Видно, не видно? Ну, думаю, что видно, наверное, да? Они это для... Вот эти вот фотографии сделаны как магнитики. А есть еще одна такая просто вот. Она не магнитик. Такая вот уже фотография побольше. И написано Геленджик 2026 год. Но фотография это такая... Ой... Видно, что, ну, красивое море и все, красота. Как переводится Геленджик с турецкого на русский? Ну-ка, как, расскажи. Ну, как? Привет, что называется, в переводе с турецкого «Город белых женщин». Белая невеста. Ну, белых невест или как-то там, что получается в этом в Геленджике, что ли, да, он недалеко, наверное, от Турции. Ну, не то, что... Ладно, я сейчас думаю, что умников-то там много, конечно. Ну, я короче, имею в виду через море. Да, на видео там рассказывают, через море, что, видимо, переправляли, там украдут девушку и переправляют вот, в Турцию. Так что, ну, нам так сказали, что, да, белых... Кого? Абдугани. Город белых невест. Представляете, как переводится с турецкого? Мы даже и знать не знали. Мы тут уже проезжаем. У нас Мекка, Ашан. Ну, в общем, такие магазины, супермаркеты. Но нам сюда не надо. Оля, домой надо забрать. Вот эти Да, обязательно домой надо забрать. Я говорю, такие отличные фотографии. Вообще вот просто. Мы такие тут... Ну, особенно я какая-то такая радостная. Парни-то такие уж, может, не знаю. Вот. У меня сабель в руках, как арматура. Ага, сабля у Сафар. У Абдугани пистолет. Свечивает. У Абдугани пистолет, у Сафара сабля, а у меня просто, у меня воробей. Воробей есть рядышком со мной. Он же не с вами обнимался, со мной. У меня пера собственный. Да даже те фотографии тоже где-то, знаешь, я тоже рядом с пиратом. Все, тоже фотография. Собственный пират, не говори. Вот. Ну, в общем, что мы сейчас доедем-то? Наверное, давай сначала доедем тоже до базы. Нам помидор надо купить. Своих-то еще зелененькие. Когда еще покраснеют, но кушать тоже надо. Что-то огурцы, слава богу, уже свои есть. А вот. И, не знаю, что-нибудь фруктиков. Посмотреть надо тут, почем черешня. И вот эти вот, знаешь, вот эти вот, они как они, нектарины или как маленькие такие называются, как? Они... Ну, не нектарины, а такие не бывают. И беленькие, и розовенькие. Да, вот такой вот. Вот такой мне больше нравится, чтобы вот уже... Сейчас посмотрим. Что, почем и... По 5 килограмм купить, по 10. Не знаю я. 5 по 10. Компоты мы никакие такие больше не будем варить. Вишня у нас наспеет. Вот у нас Абдугани любитель вишневого компота. Да, их полно. Да, вишню поспеет, насобираем. И еще ему компоты наварим, и все. А так у нас уже есть сваренные сколько-то. Тут сейчас новые эти. Мы с какой-то с другой стороны заехали. И там прям парни такие стоят. Пропускной режим, все, прям все дела. Только узнал. Это двоюродный брат. Мы что-то тоже поехали уже далеко. Что, все еще клубнику продают, что ли?
Ну, что-то далеко уже куда-то поехали или А так где потом встать? пешком. Ну да, пока никуда. Я вот смотрю, тоже бы нам где-то в розницу, знаешь, чтобы купить это, может, дыньку или я арбуз. знаю, надо. Или арбуз тоже что-то бы надо. Дыньку. Но мы дыни больше как-то с вами едим. Но хотя и Скотиш купим. капусту я не знаю, тут тоже вот, тут только сетками, нам сетками не надо, нам надо в розницу. Или там, может быть, сначала где там вот это вот запускали, там же как бы такой вот есть, как типа рыночек, может быть, там, скорее всего. Как ты думаешь? И что встали? Вот Ну, встали, тоже вот молодая загружай. картошка, нам бы картошки тоже надо будет купить. Да. Купим вот картошка вот по 10 килограмм. И красный, и белый. Ну, нам сильно много-то не надо, своей, конечно, еще пока нету. Но если можно, конечно, попробовать подкопать, но не стоит. Не, рано еще, вот смотри. Угу, разные есть. Ну и все. А помидоры все же, я думаю, наверное, надо будет розовые. Тут уже вот этот ряд-то овощной идет, да? О, смотри, машина на Берлин написано. А фруктовый с другой стороны. Что они там забыли на Берлин? Вот на Берлин с танками, с этими штукой, которые... Видишь? Да я знаю, просто шучу. На Берлин. Ну, в общем, тут пока овощи. Капусты всякой. Парни сейчас тогда пойдут туда. Это, считай, мы в конце сейчас рынка только встанем, машины поставим. Не, мы там, где парикмахер, там встанем. Там Парикмахер. есть место. Вот арбузик штучный продает. Да, нам арбузы можно купить. Арбузяк. Помидоры только смотри, Смотри, нормальные, арбуз фурами стоят. розовые. Ой, так много народу сегодня. О, нифига большой. Ну это вообще арбузяки-то здоровенные. Бравку понимаешь? Ага, здоровые такие вообще. Килограмм 20, наверное. Ну не 20, 15, а точно. Бачушки, тут какая-то распродажа прям. Что там? А какие-то вещи куча А, навалены. эти, Оля, эти по килограмму они покупают, а тут продают по... Вещи по килограмму, что ли? Но они продаются, Обалдеть. получается, вот работает, кто работает, они Вон арбузяков тут Ну, тоже так. сколько. на месяц. Сейчас интересно, почем арбузы-то? Ну, в общем, ты пойдешь, все узнаешь, нам все равно надо бы купить, Ну, чтобы уже у нас было, у нас и куры давно уж не ели, корочки арбузные. Ну, это наличка куплю. Ну, покупай. Нет, мешки мы не будем тут ставить. Вот так вот. Потом я просто в паспорт свой положу, да и все. А ты мясо-то тоже хочешь тут покупать тогда? Да? Да, вот сейчас куплю. Ну ладно, тогда такого хорошенького. Я не знаю, но смотри, в общем, потом тогда заедем еще в магазин, тоже индейки, наверное, купим. Ну и мясо, чтобы нам Ну, я того килограмм всего. 5 куплю, не больше. Ну, потому что нам Не. надо будет. А, ну все, вы мясо-то купили. Говядина без кости, безо всего, да? Ну ладно, все тогда. Что вы пошли? Тут сразу, видимо, где-то рядом вот это мясной-то павильон-то, да? Далеко. Ну ладно, давай я сама сейчас завяжу это все уже. Я пошел до вот этого места и никуда Он не тебя узнаю. потерял. Какие-то продолговатые ты купил. Ага. Че, почем? А вот это вот 40. какая-то вот это. Не, это Они нормально. нормально. По 40 рублей? Ага. Ну, по 40-то нормально вообще. Так-то. 650 рублей вот это 2. 17 килограмм. Угу. Мясо почем? Мясо 4500. Это Чего? вес. Цена почем? не, общий 4500 мы дали. Цена 850. Ну, все равно. Ну, это одно мясо. Но вырезка. Давай открой Я уж пока. посмотрела. Давайте тоже. Арбузяки. Вот сегодня футболку эту светлую делает все. Ну, в общем, как всегда, я здесь сижу.
парни у меня Принимаю. принимаю товар, ага, товар. А? Там уж потом дома, наверное, просто покажем, хотел. что же он это купит. Сейчас пока все равно нам надо тоже луку что-то посмотреть, нету этого, ну, который зеленый-то сейчас у нас в саду нарос. Может, конечно, уже и головки там маленько позавязались, но надо немножко тоже луку купить. Кто он, репка или как он называется-то? Забыла. Я что-то сегодня вообще какая-то такая вяленькая. Вот, знаете, видимо, погода тоже как-то действует. Или я еще то ли не выспала, то ли ничего не знаю. Я такая прямо спать хочу сегодня какая-то такая. Вот. Так что все равно продукты надо покупать. Чем? Пожалуйста. А луку-то немного ли взяли? Ну ладно, Такое что. было. Это 400 рублей. Так. Ну, эти. А там 250 рублей. Ну, пакетик, мешочек. Нормально, да? Пусть будет. О, Вот сегодня мы затаримся всего сразу. ну, а что нет? Арбузы, мяско. Закрывай. Еще все равно в магазин поедем. Так, что вы сейчас пойдете? Погоди. Сейчас помидор. Помидоры надо вот. Ну, сафар... Погоди, говорю. Картошка. Слышно, слышно. Оля. Мне зато не видно. Картошка. Оба. Картошка свежая. Свежая. Да. Помидор, что еще надо? Ну и что-нибудь, вот эти вот фруктики какие-нибудь. Ой, бля. Помидоры розовые, хорошие, смотри, ну такие, не как кися-меся. Так, что еще? Помидоры и... Фрукты какие-нибудь. Блин, Чего? какие фрукты? А, вот эти белые, да? найти? Или белые, или черешню. Спроси, почем где что тут есть. Да? Черешню не надо тут. Почему? Сейчас 800 рублей не найдешь, наверное, оптом. Ты спроси хотя бы. Да, Или да. вот эти нектарины, что-нибудь посмотри. Хорошо. Ладно. Вижу, Абдугани идет по зеркалу с помидорами, походу. А нет, не с помидорами. Эти нектаринки-то, да? Ну-ка, что, не мягонькие, не мягонькие? А они идут это в один рядок, или там еще что ли есть, нет? Еще один. Еще один есть. Ты Оказывается. пробовал, не пробовал? Есть у нас вода? Иди-ка, давай помой, попробуй. А ты что, не хочешь? Ну ты попробуй, вкусно, невкусно. Ну, хочу тоже, конечно же. Я всегда все хочу. Че будет-то? Там у папы есть вода. Ополосни, попробуй. Они бывают вот беленькие и розоватые. Ну, вот эти такие, они плотненькие, в принципе. Тоже, что как бы и надолго полежат. Но я, наверное, тоже попробую. Вкусная? Только косточка опять маленькая. Косточки маленькие. Слишком что мягенькие, которые прям рассыпаются. А. Ну ничего, руками уж там не лазь, объедай, да и все. Так что, ты что, пойдешь туда к папе? Ладно, тогда давай. Двери только закрой, ладно? Я не знаю опять, где он. Ну, наверное, за помидорами ушел, наверное, нет? Тут много кто помидор продает. Ну, конечно, полно их. Ну, чё? Эти опять поди, наверное, они не розовые. Не эти, нормально. Нормальные? Надо еще понюхать. Это абаканские, это хорошие. Ну, Я как каждый долго не это проверился. попробуй вот это вот помой, я по это посмотрю, какие они, что там внутри. Самую 70 махонькую. рублей килограмм. Ну, нормально, хорошие так-то ну, должны полежать. А то, говорю, как-то вот Азербайджанский. один раз мы взяли, тебе вот просто обманули вообще. Мы начали поворачивать. Ты обтер хорошо? А что пипочку-то вот эту вот? Надо как-то убрать. Давай еще обтерим чуть-чуть еще. Ну, вот эту хотя бы пипочку, кончик. А то в тот раз мы, считай, поворачивали помидор, он гнилой. Поворачиваешь, Не, он вот такие были, подгнивший. они 100 рублей еще. Да кого вообще ужас какие-то ужасные. Ну, все, дегустируй, все. Давай. Пипку сейчас откусим.
Да, вдруг не пипку откусим. Я не хочу. Мясистые. Не знаю, сейчас внутри какие. Дегустирую. А вдруг эти дегустируют. Ну, можно было, конечно, и получше. Что-то как-то прям темно. Вот так, что ли, открою. Мне не нравится, бывает, в помидорах, когда там вот это вот белое внутри. Они вообще ужасные. Эти вроде ничего еще. Когда уже наши поспеют. Ну, что-то тебя с собой не взял. Вот придвигаются. У нас поблизости тут оказалось. Микрофон у меня. Поблизости у нас оказалась лента. Мы решили в ленту зайти. Может, чтобы не ехать никуда ничего. Ну, когда что он там придуривается. Сафар. Сафар. Что как это? Вот как начнут вот это вот друг с другом придуриваться. Все. Один хлеще другого. Смотри, что делает. Оба-на. Прыгай. Ладно, пойдемте. С какой березы, блин? Че? Вы поняли? Это сок, гранатовый сок выпил, вот и все. Да гранаты сок какой-то кислятину взяли. Так, ладно. Пойдем в магазинчик, чего-нибудь купим. Я хотела, конечно, в другой магазин, но... Это что это Это такое? бамбук. А нам он зачем? Курить будешь? Нет. Ты бамбук курить будешь? Как такое? Бамбук какой-то еще. Бамбук. Так оно у тебя, не знаю, Не проживет долго. не проживет долго, это точно. Бамбук. Вот еще повыше. Вон, еще подороже. Это подешевле. Ростом побольше. Сколько он стоит тот? 1300. А что он тут больше в 1,5. 2 раза? А не знаю. Ну-ка, тот сними. Они видишь, вот так вот там станет. Вот, видишь, сохнут. Вот, сохнут, видишь? Так зачем тебе такое вот это вот? Говорят, что они крутые. Они говорят крутые. А если скажут, что они не крутые, то что? Не купишь, да? Ну, блин, я Ну никогда всё, не не видел. надо, идем. Ну зачем тебе бамбук? у нас Вот ты эти- посмотрел, пощупал и хорош. Харыш. Хорош. Хорош. Так, ну-ка тут что, индейки нету? Тут Вот, свинина. вот. Это свинина. Или там посмотрим в это, Сафар, в холодильниках. Ну, это много. Тут даже что, почем цена-то? Цена почем? 600, а тут 5 килограмм. А, Килограмм 600 рублей. да там на развес возьмем, да и все. 4200 все это. 4 килограмма. Ну так-то нам индейку-то надо. Вот еще индейка. Ну-ка я все же Это подойду. получается мясо индейка, филе, грудка это. А вот это, Нам не грудку надо. вот это бедро, филе бедра. Че, почем оно? Так, Это 600 рублей. тоже 600 рублей. Ну, а и это 630, а это 600. нам поменьше бы, конечно, это что-то, наверное. Ну, Это- хотя, 4,5 килограмма. давай возьмем. Вот. 3200, 3800. Давай возьмем. Мы все равно и мясо перекручивать будем, и да так индейка у нас уйдет. Потому что у нас ничего нету совсем. Мы и зашли-то сюда, нам надо и индейки, да так, может, что еще купить. А у нас эти есть, нет? То Креветки.
Креветки есть. Все, едем тогда. Вопросов никаких нету. Нас еще до отпуска мы покупали и не израсходовали. На. О, смотри, что это тележка со всеми Ну, это прибамбасами для сада. Для детей уже Да, да. приучают к труду. Во. Не купить ли Абдугани, да? Давай. Идиот. Не знаю, куда ты уже унесся. Стакан не опрят. Опрят это. Что с ним ты сделаешь так много? Поилки? У тебя всяких полно. Так они, вот это вот сломалось уже, вот это вот. надо. Желтая у тебя на столе нормальная Она стоит. Внизу как водоросли. её Еще не одна надо где? И они моются иногда. моется, ну не достать мне. Все надо. достать можно. И этот поставь на Ёршиком, посудомоечную да, машину, кстати. посудомоечную. У нас этих поилок, мы каждый раз их покупаем. Вот это вот. Вот сейчас не купишь Всё. и начинаю. Не надо ничего начинать. Вы своим детям можете покупать. У нас этих поилок 3 штуки есть на данный момент. Что-нибудь да не устраивает. Но, Ничего. А зачем не купишь сразу? Это просто, я считаю, что На. всякого барахла набирать. Вот. Сам это, если все хотения для детей будет, то у них вообще не будет кайфа от жизни. У него есть поилки, и хватит. А то Ну, раньше, Что новую надо, новую не обязательно новую. Оля, А, раньше, чтобы нас что-то подарили, мы просто прыгали от счастья. А сейчас, да. ну что подарили? Ну, ладно, и всё. чё, Да. ну и Вот ладно. реально, я просто в шоке. Так и Ну, есть. это из-за того, что много. Так и есть. Так что лучше не надо вот этого. мы уже Учить сейчас нас, такое как нам есть, что учить это делать. не каждый раз что-то покупаем. Вот это мне нравится. Да у тебя такая же. Смотри. На голову не налезет только, вот смотри. знак. Маловато с вишенками. Ну, Понятно. Привет-то передашь? мгм. А в Дугани прям такой джентльмен сразу. Ага. Надо Это было, нормально знаешь. выглядит. Ну ничего. Такой, ты парень-то симпатичный, так и шапочка тебе идет. Давай. Только куда он в ней будет ходить? Ой, ну тебе-то куда? Вы сейчас все не носите. Вон, с пляжа все еще есть шапка. Такая же Я панамка. так мерю, мне нафиг не надо. Голова это потеет. Вот кто лысый, могут одевать. А вот у меня волосы есть, слава богу, еще. Нет, а наоборот, что на пляже-то, у кого и волосы есть, тоже надо, чтобы прикрыто Это было. вот твое, вот это вот. А мне это зачем? Скрепки какие-то. А. Это для Ну, школы пригодятся. Оля, это твое, вот это вот. Зачем, я думаю, мне вот это Это для вот. школы пригодятся, наверное. Ага. Это Это коллекционные. А это что за страшные куклы какие? Это фигурки. Батюшки. Это, знаешь, испугаешься от такой вот этой вот игрушки. Ребенок, наверное, Зубы. ребенок, Настоящий, смотри. ребенок будет прям во сне орать. И 3 глаз. Да ну, вот раньше хорошие игрушки были, всякие там мишки, зайки, пупсики. А сейчас вот это вот что? Это- Смотри, как будто сонный или китайский. Сонный, скорее всего, подглядывает. Это ужас какой-то. Пошлите. О, А шампунь надо? Давай, бери, надо так. Так, тут для сада, огорода. вот это мелиска. Софа, маленькая ты что такая. такую здоровую берешь уже? Это что, литр? А, Не, недорого стоит. ну все. У нас еще такого не хватало. То же самое, что мангал же. Не, это тут пожарил. Этот все уже присел, уже тут все сроднился. Оля, вот А? ты закроешь, тут вот такой крутикает, и вот такой, прям, ну кайф. Кайф. Это Да, ну стоит вон чуть не 10 тысяч. денег. Кайф. И на шашлыки, ой, на мангале прям пожаришь, тоже кайф будет. Вот такой еще. Не надо нам ничего такое. Ну все, едем. Едем. Ну что, как в креселке нормально посидел?
Ага. Как вот так обнимает кто-то. Просто сядь. Ну, форельки, осетр какой. Помнишь, Абдугани, мы в том году ездили, нам запекали на мангале такого осетра. Стоила одна рыбина вот эта 21 тысячу. Это болеет. 2000 тут стоит. А тут стоит за килограмм 2000 живая рыба. Ну, он будет килограмма, может, на 3, да? Как вот ты думаешь? Или 2, может, с половиной? Нет, Оля, давай потом. Нет, так. Нет, мы не берем. Я хочу посмотреть, если дорадо есть. О, какие усищи прям вообще. Но он вкусный, зараза. Вообще вкуснотища, да, в Дугане? А вот этот бедный не может выйти отсюда. Выйдет. Он квадратный, он может только вперед, это прямо идти. Да Немного. выйдет. Эти вон, видишь, тут осетрины-то 2, а нет 3. Ту вот тоже на дно как-то прижали. А нет, вот она лежит так, 2 вот так вот, а 1 тут плавает. Ты что показываешь? Чего не с жабрами, Вот, кстати? я их вот так вот и показываю, как они дышат. Ладно, пойдемте там посмотрим рыбку охлажденную. Так, тут лосось. 1300. Ну, 1300, да. Нерка, кита. Ну-ка посмотрим, давайте это, дорадо есть, не есть. Вот они маринованные. А таких просто нету, что ли? Она маринованная, это поди зачем? Ну-ка вот там нету? Давай посмотрим. Вот, Вот они есть. Один. Почему один? А, вот, вот 3 Сколько надо? штуки. Ну, нас 3, если даже на мангале где-то пожарить, нам 3 штуки достаточно Давай, будет. берем. Терпук вот тоже неплохая рыбка. Я тоже так думаю. Терпук. Если ее где-то коптить или на мангале жарить, я тоже так думаю. А это что дорадо-то? 1200, что ли, получается, да? Где они? Вот они лежат. Ну, я понял. А, вот, Вот 1200. написано. А мы тогда по 1000 покупали, да? Ага. Ну, такие тоже не сильно большие-то, да? Ага. Ну, пожарим на решеточке. Так, сибас. Вот я бы еще хотела, может быть, тоже сибас бы попробовать. Он тоже, наверное, вкусный, нет? Ну, давай. Цена такая же. Ага. Смотри, какие тогда еще купить. А да мне тогда. О, ну тебе самую большую, конечно, да, в Дугане? Смотри, что, на губу-то, губу. Что-то губу оттянул опять. Ну, вот сибас-то Номер какой? 18, что ли? 18 номер. Морской обух. Вот и сибас. Не знаю, тоже мы сибаса не пробовали, а вот этот вот дорадо-то вообще очень вкусная рыба. Очень вкусная. Да, она и не пахнет так, чтобы рыбой сильно-то. Вот, так что сейчас сибасика еще возьмем, наверное. Она хорошенькая такая. Наедился хоть? Ну, хватит, мы там еще можем что-нибудь, это, картошечки отварить или овощей каких-нибудь. Каждому по рыбке, что ты? Тебе-то, конечно, вон выбирай самую большую. Нам с Абдугани поменьше хватит. Вон там самая есть еще большая. Ну, как самая большая. Вот большенькая. Еще какую-нибудь там, смотри, рыбку. Вот можно будет как раз почистить и сделать на мангале. Хорошие рыбочки. Так, получается номер 32. 32. Иди взвешивай. Баклажанчики, наверное, тут выберем. И вон это свежие перцы. Вот Если свежий. что. Это не свежие, это тоже... А, вот те... Ну, давай вот эти вот возьмем. Давай, давай. Мешочек еще. И баклажан, это если что, мы в саду... Ну, давай штуки 4 бери. Такие, чтобы не сильно маленькие. И помидорки. Это свежие огурцы. У нас сейчас свои помидоры, у нас все есть. Мы все купили. Вот, больше-то нам ничего такого и не надо будет. И перчики какие-нибудь выбрать. Давай. Так, ну давай еще какие-нибудь, не знаю, посмотрю.
Ну, они какие-то такие вяленькие. Вяленькие. И Давай еще один. Все, вот для хватит. перца фаршированный хорошо, да? Ну, мы уже из наших, наверное, наелись фаршированных перцев. Или ты еще нет, не наелся? Говорили, бери отсюда, ты надо их печатать. Да, берите баклажаны, взвешивать надо. Ну уж раз черешню там на базе не взяли, здесь уж не будем брать. Что она тут, интересно, почем? Бесценная, да? Ну и ладно. Нет цены. Пойдемте дальше. Клубника, ягодки. У нас сейчас уже свои ягодки. Так что... Ой. Вчера вот сколько я принес. Ага, съели. Я так с удовольствием наелась ягод. Вообще, чай нам не надо? Чай не надо, масло у нас есть. Колбаска насчет вареной я не знаю. Ну, наверное. А, ножи тоже есть еще. Кого? О, смотри, арбузы даже продают. Нарезанные. Ну, Вот. я что-то сомневаюсь, кто что берет. Фрукты уже тоже Арбузы, нарезаны. киви, Ага, дыни, слива. Ну, кто-то может так сразу перекусить и возьмут. Ну, а что в Дугани же у нас тогда брал на этом? морковь, сельдерея и это. Ну, это просто такой перекус. А я вот думаю, знаешь что, может быть, салатик, что ли, какой-нибудь? Ну, а уже картошка с селедкой. Вот кто куда собрался, сразу уже заготовченко, все. Вообще, да, круто. Ага, И красный лук. и зеленушка, и все. Ничего не надо. А тут вон язык. А, язык, ага. Так, сейчас зайдем, посмотрим. Масло у нас пока еще есть. А знаешь, мне еще Сафар понравился этот. Надо будет майонез на перепелиных яйцах взять. Какой-то мы брали, такой вкусный был. Ну-ка, я хотела творожный сыр посмотреть какой-нибудь нам надо. С помидорочкой. Так, а вот эту маленькую ванночку возьму, да и хватит нам творожного сыра. Вот этот вот маленький. Давай-ка майонез на перепелиных яйцах посмотрим. А тут, наверное, пока его и нету. Что, ты масло хотел купить? Ну, я думаю, у нас масло это мы наливаем туда из 5-литрового. Ну. Тут лучше вот такой покупать, а потом перелить туда. А то мы заказали, он пришел полметровый, нафига нам. Еще с такой пипочкой. Полметровый. Вообще это скажет тоже. Так, ну-ка я что-то горошек, что ли, хочу взять какой-нибудь. Мне нравится просто зеленый горошек. Просто так вот есть. С чем-нибудь, может быть, с мяском или с чем. Так, Ваню. Ну, давай Ваню или Маню возьмем. А, Сок лимона не надо или прям а у лимон? нас можно сок лимона взять, кстати. Вот смотри. Сок лимона. Это лайм. Не, лайма не надо. У нас сколько-то было еще, но можно вот рыбку-то, на рыбку чуть-чуть полить. Кстати, можно будет, да. Большая. Ладно, Малолетка, понимаешь. малолетка. Я какую только что брала-то? Ну, давай вот эту Ваню. Вот эту Ваню. Дядя Ваня. На, только не положи. Это ваш. Всякого вот это вот. Надо, не надо, все что-то взяли. Так, ну эти больше нам консервы тут не надо. Соусы. А вот какой-то, это соус. Но О, это паста какая-то, она вообще острая по ходу дела. вообще не по-русски написано. Да. Тут Ну, слиплась. Это тоже какая-то. Так. А, баклажанный гриль. Это баклажанный гриль. Вот то, вот обычно. А это что ты там? Масло какое-то. Это мед. Кого? Мед это. Мед у нас есть. Нам ничего не надо уже. Все, пойдемте.
Мед, мед. Мед, мед. Так, джемы, варенье не едим. Джемы еще какие-то. Вот ну, тоже ананасики, да всякую вот эти вот персики, абрикосики. Тоже любители. Ну ладно. Сейчас у нас мы уже свежих набрали. Так мы сейчас свежие купили. Зачем нам? У нас в машине целый ящик стоит. Свежие будем есть. Пойдемте. Добрались до дому. У нас на улице тоже дождь. Сейчас заехали в сад. Нас тетя Наташа сразу отчет первым делом. Она вообще такая большая молодец. Все как бы так это. У нас там все пышет. Как говорится, благоухает. Вот, но только дождь заливает. Сегодня у нас вот вроде день-то но хмурый был, но сейчас вот нам домой ехать надо было. Дождь пошел, и так уже и идет. Дождь так уже. Мы быстренько в саду надо было зелени нарвать. Хочу эти огурцы малосольные сделать. И, в общем, вот так вот. Ну, в общем, что мы купили? Денег потратили, конечно, ну, достаточно. Вот, ну, вроде купили то, что нам надо было, да? Вот эти разносики мы купили, что тут, 3 штуки? Сад. Удобно где-то, вы знаешь, вот где-то фрукты порезать, да, мяско даже выложить, да? Что-то мы готовим. Вот. И салатик. Ну, салатик я тогда помидоры огурцы, помидоры чуть поменьше был. Раз прям так вот нарезала, вообще хорошо, красота. Я их где там сколько-то раз так уже полоскала. Вот, ну, вымою, например, еще до следующего раза оставлю, но уже потом мы уже выкинули. Уже до последнего раза уже там и износился, короче говоря. Это мясо, вы видели. Тоже сейчас перекусим маленько, тоже буду разбирать мясо все. Тут одна вырезка, все, в общем, такое мяско. Цену Сафар уже говорил. Все это надо будет разобрать сразу. Так, ну-ка, что мне какой-нибудь пакет? Давай, это что-то тоже тут где-то тяжело. А тебя все равно сейчас увидят, наверное. Нет, ты думаешь? Ну ладно. Сейчас зашли еще под парни себе вот таких салатов. Не знаю, взяли. Я говорю, вам не лишкали будет? Не знаю. Ну, в общем, это мы перекусить вот сейчас вот вечером. Мы подошли, вроде салаты. Ой, давайте я буду такой. Предлагали там поменьше объемом. Нет. Но мальчики у меня любители такого. Где-то все равно покушать. В общем, салатик. Так, это чек у нас. Портянка целая. Колбаски взяли. Тоже по разным пакетам. Где-то оно у нас рассовано из индейки. Ну, найду еще. Это мы взяли... Давай я сейчас принесу, поставим, да и все. Кого поставим? Вот утенок табака в маринаде. Ну, я не знаю насчет утенок. Посмотрим. А что такое утенок? Ну, утка. Утенок. Это утка, что ли? Да, это утка. Ты ж у нас курицу принципиально не ешь. Я взяла утку. Так я думал, это... Ой, тут с инжиром, наверное. Ни с каким, ни с инжиром, ничего не придумывай. Так, перчики взяли, но тоже мне надо было уже на блюдо кое-какое приготовить. Так, в общем, эти... Купаты, да, получается. 2 мяса, индейка и говядина. У нас еще где-то там один есть. Так, белок капусты. Это у нас Милочка такая, Милочка, девчоночка, красавица. Сейчас вам мяско тоже дам. Так, баклажаны. Тоже нужное дело. Ну, овощи взяли, всякую рыбку. Это мы взяли и тоже филе грудки в сливочном соусе. Это Сафар говорит, это ты себе бери, для меня. Ну, в общем, для меня я взяла, мне достаточно будет. Если даже им колбаски, а мне даже вот такую вот грудку зажарить. Ну, в общем, посмотрим. Так, рыбку, которую тоже вот, это у нас дорадо, получается, 3 рыбки.
Ну, они достаточно увесистые, да, такие. Дорадо мы взяли 3 рыбки. Сибас. Тоже мы не пробовали ни разу. Вот этого дорадо ели. Она такая вкусная вообще рыба. Зараза. Очень даже такая вот. Сибас не знаю. Тоже нам писали в комментарии. Спасибо вам огромное, что попробуйте. Вы тоже не пожалеете, что сибас тоже очень хорошая, вкусная рыба. Так что мы тоже взяли сибасик. Сыр плавленый у нас. 1 сливочный, 1 с ветчиной. Ну, это когда утром позавтракать, когда что? Творожный сыр. Тоже нужное дело. Так, давай еще тут. Ой, вот вы знаете, я тоже захотела квашеной капусты. Парни у нас не больно-то, может быть, так как-то едят. А я вот думаю, мне вот такой баночки вообще за глазень хватит. За глазень. И вот такая. Сафар такую-то, наверное, скорее всего, будет. Вот тут с этим маринованная по-грузински. И с перчиком, и, в общем, совсем. Ну, в общем, так, для разнообразия. А, у нас еще вот еще 1 салат. Это уже получается, ну, хоть Сафару, хоть Абдугани. Я взяла, не знаю, какой-то такой салатик. Как он даже называется, я не знаю. С фасолью, короче говоря. С фасолью. Посмотрю, может, сейчас тоже что-то думала картошки пожарить. А, еще у нас морковка по-корейски. Это Абдугани уже вот эту выбрал. Я говорю, давай баночку поменьше возьмем. Нет, Оля, вот эта последняя стоит. Давай мы ее возьмем, вот эту. Она, наверное, вкусная, раз она последняя стоит. Тех еще много. Я говорю, ну ладно, давай возьмем. Раз уже последняя, так последняя. Так, еще взяла вот эти вот такие вот эти. Фрикадельки. Они что-то, смотри, у нас как-то не из ячеек выпали. Фрикадельки, ага. Мы тогда как-то брали, они куриные, вот супчик просто сварить. Чтобы вот уже не катать готовенький, жинь, кинул и все. Нормальный супчик вот с лапшичкой быстренький. Ну, что тоже так вот. Вот всякого вот этого. Ну, вроде все нужно. Майонез Рика. Ну, не Рика, короче. Ну, Рика, но я уже... Это не реклама. Вот, на перепелином яйце. Мы попробовали в кабардинке, да? Тоже Сафар купил. Я говорю, мне что-то для чего-то надо было майонез, не знаю, маленький. И он такой какой-то вкусный оказался. И я говорю, давай, говорю, возьмем. Я говорю, у нас еще тоже вон, где яйцо вареное, где как, где-то с майонезом, где в суп. Ну, это ты окрошку ешь. А, я хотела, да, окрошку, и так мы ее и не поели. Так у нас получилось, что так-сяк, и мы ее потом уже все... Жалко, кур у них не было. Потому что мы все курам. Молочко. Это шампунь. Парни у меня моются таким шампунем. Так, что еще тут у нас? Печеньки. Парней любимые. Сафар сахар себе тростниковый взял. Я говорю, у нас ведь есть белый, целая пачка. Нет, я хочу такого. Ну ладно, такой да такой. Так, вот еще одни. Еще купаты у нас. Сюда, что ли, не знаю. Я не кукурузку, а горошек зеленый. Вот, ну, мне иногда нравится просто горошек, вот просто его поесть. Обычный. Сметана, как всегда, паста зубная. Сок лимона. Так, давай еще вот эту вот. Оба-на! Ой! Так, тут Абдугани, не знаю, тоже что-то выбрал. Я говорю, давай пачку поменьше возьмем. Кукурузные хлопья. Нет, давай вот эту вот возьмем и все. Я буду каждый день на завтрак вот эти хлопья есть. Я каждый день буду на завтрак их есть. Я говорю, ладно, все. Будешь, так будешь. Ну, конечно, как без конфеточек. Мы что-то такие решили. Сникерс Марс. Хорошие конфеточки. Опять этот тук-тук. Но мы не сильно сегодня сладостей много взяли. Это масса творожная.
Это только мне. Соль пачка раз, Чё они соль такие? пачка 2. Ну, ее просто этой толкушкой разбить, да и все. Так, шоколадки у нас. Ну, в общем, Абдугани у нас, смотрю, тоже выбрал этот воздушный какой-то белый шоколад. Ему, видимо, нравится. Ну, в общем, у нас эти тоже все уйдут. Шоколадки, там и не заметишь, что они были. И индейки. Получается, вот у нас она тяжелая что-то. Это бедро индейки. Так, 4,5 килограмма. 4,5 кило. А, да, вот 4,556. В общем, вот индейка. У нас потому что нету, закончилась, но индейку надо. И так что тоже вы видели, подожди. Вы видели, там тоже мы купили нектарины, или как называются, это вот эти беленькие-то. Нектарины, ящик помидор, лук. Лук, хотя уже приехали уже свой вот такой вот хорошенький. Я говорю, можно было и не покупать, говорю, свой бы загодился. Ну ладно, купили уже. В общем, помидоры, арбузы 2. Что еще мы купили так? Ну, картошки белой, синей. Короче, цена арбуза 80 рублей. Нет, Ты сказал 60 или 40? 40 рублей. 40. 40 рублей цена, вот эти нектарины белые, 120 рублей. Угу. Цена, что еще мы взяли? Помидоры, Помидоры нектарины. 70 рублей. Да. Нектарин я сказал. Картошка. Мясо 850 рублей. Картошка. Картошка 400 рублей 7 килограмм. 2 по 7 это 14 килограмм. По 400. И лук. Лук 250. Угу. А вот эти по 100 рублей. Да, Ну, вот там такие же еще видели, 300 рублей напитки, стоили. да, мы видели, вот продаются в Кабардинке. 300 рублей гранатовый Да, сок. вот эти. Но вот Абдугани у нас уж Эти половину по 100 выпил. рублей. Угу. И вот что мы, на что, вот сколько мы потратили там на базе, я не знаю даже сколько потратили. Здесь получается 13 800. 900. 900 уже? Ну как уже? Ну да, вот 13 823. А, 823. Вот. Вроде что вот такого, как-то кучка небольшая. Но мы в основном вот взяли рыбу, мясо. Такое, чтобы необходимо. У нас как бы макароны, пока там крупа, вот это вот все есть. Вот. И вот это что же все не дешевое, особенно тоже рыба. Считай, 1200 килограмм стоит. Ну да. Тоже как бы дорогая. Как мясо, да дороже, чем мясо. Ну да. Вот. Ну, в общем, это все нужное. Так что вот так вот, такие вот у нас А мы покупки. это, помнишь, в Анапе были, такие цены удивились, там так стоит дешево. Что дешево стоит. Так вот эти помидоры, ну, у них, кстати... Что на рынке-то? Да. У них только вот этот черешня дешевле. Ну да. А так помидоры тоже считай. Ну там в единственном месте мы по 75 рублей я видела. И то они такие мелкие, небольшие были. Ну, огурцы где-то по 60 там тоже видели. Вот. А так тоже цены-то, вот, это, если как бы уже сейчас сравнивать вот с этими, ну тоже в принципе так же. Но народ все как-то берет, все народу много. Огурцы 35 рублей. Не 35 рублей, дороже. Где? Здесь или там? Я всё Здесь. делал, Ну вот здесь. Они такие свеженькие, хорошенькие. 35 рублей. 35 рублей. Что не покупаю? Огурцы 35 рублей, это же вообще. Ну, у нас продают сейчас по уже... от 15 килограмм. У нас уже свои пошли. Сейчас я говорю, хочу сделать малосольные, чтобы уже завтра они у нас были готовенькие. Так что, ну все, это видео будем заканчивать. Всего вам доброго. Подписывайтесь на наши каналы в Telegram, Дзен, YouTube, Рутуб, Макс. Пишите комментарии. Всего вам доброго. Пока-пока. Пока-пока. Будьте здоровы.